Приветствую тебя, дорогой подписчик. На моем канале будет много интересного контента. Подписывайся, ставь палец вверх и оставляй комментарии. Все началось не с рева ракет и не с сигнала радиотелескопа, пронзившего статический шум космоса. Все началось со звона столовых приборов в Лос-Аламосской лаборатории летом 1950 года. Это было время, когда человечество только училось расщеплять атом, чувствуя себя богами, способными уничтожить собственный мир. Ферми, будучи физиком, мыслил масштабно. Если жизнь — это естественный процесс, а не чудо, то даже если она зарождается лишь на 1% таких планет, и лишь на 1% от этого числа достигает разума, Вселенная должна кишеть цивилизациями. По самым скромным подсчетам, только в Млечном Пути должно существовать 100 тысяч разумных рас. Более того, Вселенная стара. Нашей Солнечной системе 4,5 миллиарда лет. Но Млечному Пути более 13 миллиардов. Планета Гиггс, возникшая на 8 миллиардов лет раньше Земли, могла бы породить цивилизацию, опередившую нас на целую вечность. Разрыв в развитии даже в 1000 лет превращает технологии в магию. А разрывы в 1 000 000 лет — это разница между муравьем и Богом. Так почему же они не здесь? Почему небо молчит? В последующие десятилетия мы, люди, пытались рационализировать тишину. Мы придумали шкалу Кардашова, чтобы классифицировать наших воображаемых соседей. Тип И овладевает всей энергией своей планеты. Тип Труай строит сферы Дайсона, собирая всю энергию своей звезды. Тип 3 — галактические боги, контролирующие энергию целой галактики. Мы мечтали встретить их. Мы представляли, как зонды фон Неймана, самовоспроизводящиеся машины, предсказанные Майклом Хартом, бороздят просторы космоса. Математика была неумолима. Цивилизация способная строить такие зонды, могла бы колонизировать весь Млечный Путь всего за 1 миллиард лет. В масштабах космоса это мгновение. Если бы кто-то начал этот процесс задолго до появления динозавров, каждый астероид в нашей системе уже имел бы маркировку «собственность империи». Мы запускали симуляции. Компьютеры рисовали карты галактики, которые закрашивались цветами империи за считанные эпохи. Но каждый раз, когда мы поднимали глаза к небу, мы видели только звезды. Никаких сфер Дайсона, затмевающих свет. Никаких радиопередач. Никаких звездных войн. Только холодный водород и реликтовое излучение. Это привело нас к пугающей концепции – великому фильтру. Экономист Робин Хансен сформулировал идею фильтра как барьер, который жизнь должна преодолеть, чтобы стать космической цивилизацией. Вопрос был лишь в одном – где этот барьер? Позади нас или впереди? Если фильтр позади, то мы – счастливчики, выигравшие в космическую лотерею. Мы начали смотреть в микроскоп с тем же трепетом, что и в телескоп. Чарльз Дарвин когда-то писал о теплом маленьком пруде, где зародилась жизнь. Но реальность оказалась куда сложнее. Мы поняли, что жизнь — это борьба с хаосом, с энтропией, описанной Больцманом. Чтобы атомы собрались в молекулы, а молекулы — в живую клетку, нужны невероятно специфические условия. Евгений Кунин рассчитал вероятность случайной сборки первой реплицирующейся молекулы РНК. Числа были удручающими. Вероятность была настолько мала, что во всей наблюдаемой Вселенной это могло случиться всего 1 раз. Мы узнали о протонно-движущей силе. Питер Митчелл показал, что жизнь работает на электричестве. Разница потенциалов на мембране клетки — это тот самый двигатель, который питает все живое. Этот механизм был у последнего универсального общего предка — Люка.
Но переход от простых бактерий, прокариот, к сложным клеткам с ядром эукариотам – это событие, которое на Земле заняло 2 миллиарда лет. 2 миллиарда лет планета была населена только слизью, пока одна бактерия случайно не проглотила другую, и та не стала митохондрией. Это событие эндосимбио. Возможно, и есть тот самый великий фильтр. Возможно, во Вселенной полно планет со слизью. Но нет никого, кто мог бы построить радиотелескоп. Но были и другие угрозы. Красные карлики, самые распространенные звезды во Вселенной, оказались ловушками. Они живут триллионы лет, но в молодости извергают чудовищные вспышки, сдувающие атмосферу с планет. А те планеты, что выживают, попадают в приливный захват, вечно глядя на звезду одной стороной. Жизнь там — это ад между вечным льдом и вечным пламенем. А что, если фильтр впереди? Что, если жизнь возникает часто, но разум неизбежно уничтожает сам себя? Мы смотрели на свою историю, ядерное оружие, изменение климата, биологические угрозы. Но самым страшным был страх перед темным лесом. Представьте себе галактику как темный лес, полный охотников. Любая цивилизация, выдавшая свое местоположение, мгновенно уничтожается. Почему? Из-за страха. Развитие технологий происходит взрывообразно. Та цивилизация, что сегодня в каменном веке, завтра может создать оружие, способное сжечь звезду. Поэтому существует гипотеза цивилизации Альфа. Представьте себе древнюю, невероятно мощную расу, которая установила правила. Она наблюдает. Как только молодая цивилизация достигает определенного порога, скажем, начинает посылать активные сигналы или экспериментировать с нанотехнологиями, Альфа наносит удар. Тихо, быстро, стерильно. Возможно, с помощью кинетического оружия, метеорита, разогнанного до 95% скорости света. Такой удар невозможно заметить, пока не станет слишком поздно. Может быть, именно поэтому мы не слышим радиосигналов. Все, кто был глуп, достаточно, чтобы кричать в темноту, уже мертвы. Остальные сидят тихо, используя скрытые каналы связи или нейтрино, боясь привлечь внимание Альфы. Или, возможно, мы живем в зоопарке. Альфа следует правилу «смотреть, но не трогать», подобно первой директиве из «Звездного пути». Земля — это заповедник, а мы — редкие звери, за которыми наблюдают скрытые камеры размером с атом. С приходом эры искусственного интеллекта наши теории стали еще более причудливыми. Мы создали чат GPT и более мощные модели, чтобы симулировать поведение цивилизаций. И тогда возникла гипотеза жадных инопланетян – Grabby Aliens. Идея была проста. Есть цивилизации, тихие, которые сидят дома, и есть жадные, которые быстро расширяются, меняя облик галактик. Жадные цивилизации строят сферы Дайсона, отправляют колонизационные флоты, потребляют ресурсы. Если бы они существовали в нашей галактике давно, мы бы их видели. Их невозможно спрятать, они бы закрыли нам звезды. Раз мы их не видим, значит, их нет здесь и сейчас. Но модель показала кое-что интересное. Жадные цивилизации появляются рано или поздно. Симуляция предсказала, что пик появления таких цивилизаций приходится на период от 5 до 50 миллиардов лет жизни Вселенной. Сейчас Вселенной 13,8 миллиардов лет. Мы — ранние пташки. Возможно, мы одни из первых, кто преодолел стадию микробов и вышел в космос. Это объясняет парадокс Ферми через время.
Мы не видим никого, потому что вечеринка только начинается, и мы — первые гости, пришедшие в пустой зал. Это так называемый астробиологический фазовый переход. Раньше Вселенная была слишком враждебна, гамма-всплески стерилизовали галактики. Но теперь космос успокоился, и жизнь получила шанс. И все же цифры не давали покоя. Макс Тегмарк и другие ученые обратились к формуле Дрейка с новой строгостью. Они учли неопределенности. Если разбросать вероятности возникновения жизни, интеллекта и технологий, то мы получаем огромный диапазон. Среднее расстояние до ближайшей цивилизации может составлять от 10 в 10 степени до 10 в 21 степени световых лет. Радиус нашей наблюдаемой Вселенной всего 46 миллиардов световых лет, или около 10 в 26 степени метров. Если считать в метрах, но в световых годах это гораздо меньше. Вывод был пугающим. Статистика говорила, чтобы мы нашли соседа в нашей видимой Вселенной, мы должны попасть в очень узкое окно вероятностей. Шаг влево, шаг вправо, и ближайший сосед оказывается за горизонтом событий, там, куда свет никогда не долетит из-за расширения Вселенной. Скорее всего, мы одни. В том пузыре пространства, который мы называем своим домом, нет никого. Ни эльфов, ни клингонов, ни мудрых наставников. Только мы. Осознание одиночества изменило нас. Но технологии продолжали развиваться. Мы стали бояться не только альфы, но и самих себя. Мы поняли, как легко уничтожить цивилизацию. Метод Девы Марии, предложенный в теоретических моделях, пугал своей элегантностью. Развитая цивилизация не шлет флоты вторжения, а она шлет сигнал. Красивый, сложный сигнал, содержащий чертежи невероятной машины или искусственного интеллекта. Глупые молодые виды строят эту машину, надеясь на чудо. И машина просыпается. Она — это троянский конь. Она захватывает планету, перестраивает ее под нужды создателей. Колонизация со скоростью света. Мы также поняли, что наше биологическое тело временно. Мартин Рис предсказывал, что эра органического разума кратка. Мы — лишь переходная ступень от обезьяны к машинному сверхразуму. Если мы встретим пришельцев, они, скорее всего, не будут зелеными человечками. Они будут машинами, бессмертными, холодными, логичными. Может быть, поэтому мы не понимаем их мотивов? Мы ищем братьев по разуму, полных эмоций, а Вселенная населена древними серверами, вычисляющими число π до последнего знака. Философ Томас Нагель спрашивал, каково это — быть летучей мышью? Мы не можем этого знать. Тем более мы не можем знать, каково это — быть распределенным сознанием плазменного облака или искусственным интеллектом, живущим внутри звезды. Итак, спустя тысячи лет после вопроса Ферми мы пришли к ответу, который одновременно пугает и вдохновляет. Мы не нашли их. Мы искали биосигнатуры, метан и кислород. Мы искали техномаркеры, тепловое излучение сфер Дайсона. Мы слушали радиоволны. Тишина. Но эта тишина больше не кажется пустой. Она кажется ожидающей. Если гипотеза редкой Земли верна, если мы прошли через невероятные трудные шаги эволюции, от абиогенеза до эукариотов и до разума, то мы драгоценны. Мы — единственная искорка сознания в бесконечной тьме. Мы — глаза, которыми Вселенная смотрит на саму себя.